Всем привет! Записываем видео с объекта, который мы закончили не так давно. Он уже работает. Называется лофт облака. Вот логотипчик. Сейчас что мы тут сделали? Покрасили стены. Здесь раздевалка. Такая красивая в стиле лофт. Ресепшн. Веселые облака. Облачная стена. Прям отличная. Все крашеная. Фотозона. Кирпичики. Вот она красота. Домик. Зона отдыха для родителей и для день рождения детей. Такие шикарные люстры. Также есть санузел с нагревателем. Пеленальный столик. Зеркало, умывальник. Подставочка есть, чтобы дети могли помыть руки. Даже фен. Система вентиляции есть. Приток и вытяжка. Теплый пол, потому что там есть подвальное помещение, обогреваемое. Вот такой логотип классный. Вот здесь дети могут играть. Там находится кухня. Вот такие голубые стены. Фотозона с досками. О, привет. Есть тут уже дети. Даже кухня есть детская. Есть вот отлично. Парковка трехуровневая для детей. Тут домик шикарный. Сам бы тут играл. Свет тут есть. Классная детская комната. Приходите. Ваши дети будут точно довольны.